Здравствуйте, друзья! Меня зовут Александр Маценов. Я представляю компанию «Печная артель». И сегодня мы вам расскажем, как монтируется камин. Работы будут проходить по заранее разработанному дизайн-проекту, несколько этапов, и мы вам подробно расскажем об этом в данном видео. Перед началом монтажных работ наш специалист обязательно выезжает на объект для проведения замеров. По результатам обследования мы обнаружили строительную ошибку. Шахта дымохода была выполнена в несоответствии строительным нормам. Наша задача была это исправить. Сейчас мы вам расскажем, как мы это сделали. На данном макете мы продемонстрируем вам, какие были ошибки и как мы их исправили. Дымоход должен был выполнен из керамического полнотелого кирпича маркой не ниже 100 с толщиной боковой стенки не менее 120 мм. Как мы видим, толщина одной из боковых стенок не соответствует СНИПу, она всего лишь 6 см из 12 необходимых. Чтобы избежать опасных последствий для владельцев дома, мы проведем санацию дымохода и вставим в нее гильзу из специальной жаростойкой нержавеющей стали. Помимо сказанных нарушений, шахта дымохода была выполнена еще и с заужением канала. Для того, чтобы исправить этот недостаток, мы заказали на заводе специальный переходной элемент с круга на овал. Сегодня мы займемся санацией дымохода, будем вставлять в существующую шахту гильзу из жаростойкой нержавеющей стали. Очистка дымохода осуществляется механическим путем, то есть это стандартные ёршики. Сверху вниз идет прочистка, вся сажа падает в нижнюю часть шахты. И с помощью этого ревизионного тройника мы сможем ее спокойно удалить. Вытаскиваем эту пробку, удаляем сажу, вставляем ее обратно и спокойно пользуемся дальше. Все безопасно и экологично. Итак, в настоящий момент мы завершили очередной этап работ, смонтировали нержавеющую гильзу в шахту дымохода, установили опорную металлоконструкцию, на нее поставили каминную топку и подключили ее к дымоходу. Следующим этапом работ будет возведение конвекционного короба камина. Его мы будем делать при помощи металлического профиля, негорючих базальтовых плит Роквелл и гипсоволоконного листа. Итак, вот мы завершили сборку основного конвекционного каркаса, вставили конвекционные решетки для того, чтобы теплый воздух, нагреваясь от камина, выходил в помещение и обогревал его. Основные работы здесь уже проведены, это полностью рабочий камин, осталось только провести чистовую отделку. Мы консервируем этот объект в таком виде до начала отделочных работ во всем помещении. Но даже сейчас этот камин является полностью рабочим отопительным прибором, который осталось немножко приукрасить. Подписывайтесь на наш канал, оставляйте свои комментарии, ставьте лайки. Впереди нас ждет много всего интересного. До новых встреч!